появится у меня кошель паук. Чтобы ловушку установить, мы играем, как вы знаете, сами игру. Рейк Monster Hunter. Убью его, этого Рейка. Хернейка. Так. Реклама. Блин, надоел уже реклама. Так. Так. Так, идем домой. Процентов там корову установим.
Ладно, как-нибудь потом. Фу, надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был я, Гоша, Рыжий Паукус. Всем пока!